Часто при работе двигателя на BMW 3-литровых, бензиновых, можно услышать такой вот звук. Сейчас я его продемонстрирую не на работающем двигателе, но попробую. Вот примерно он так звучит. Это у нас муфта. Вот они выходят из строя и создают такой вот звук. Многие грешат на двигатель. Вот, пытаются там делать капиталку, еще что-то. Но сперва надо посмотреть муфту, в каком она состоянии. Потому что первое-наперво это будет стучать она. Вот такая вот муфта старая, видно порванная. Муфта новая. Снимается очень легко. Держится на 4 болтах. Вот такие болты под звездочку. Крепится там внизу, снимается ремень. Вентилятор вот этот. В принципе, минут 15 работы и она снята. Если нормально будут болты откручиваться. Но они, как правило, нормально откручиваются. Вот, так что, ребята, не лезьте в двигатель. Смотрите сразу вот навесное.